Добрый день! Сегодня я хочу вас познакомить с аппаратным методом лечения храпа. Называется СИПАП-терапия. Вот как выглядит данный аппаратик. Довольно-таки маленький, компактный. Еще лет 20 назад это был громадный агрегат, который практически равнялся нашим холодильникам. Сейчас все это комфортно, современно. Что он делает? Он создает давление воздуха, которое помогает не спадаться дыхательным путям во время сна, чем блокирует остановочки дыхания во время сна. И это как раз является лечебным методом храпа.